Действительно хорошо, но по большей части я люблю кукурузу. В смысле, жучки могут убежать, а кукуруза никуда не убежит. Кукурузе можно доверять. Бабетка, ты когда-нибудь задумывалась, что в жизни есть что-то помимо кукурузы? Конечно. И что? Есть жучки, есть кукуруза и снова жучки. Но ты думала, что жизнь — это не только кукуруза и жучки.
Не так? Какая-то нервная. Не знаю. Что-то не так? Я не знаю. Ты не находишь себе места? Я не нахожу себе места. А почему? Да не знаю. Есть какая-то причина. Не знаю. Я это чувствую! Ты что чувствуешь? Немного. И что это? Я не знаю. Это что-то. Вроде бы. Что? Я не знаю. Какой-то зуд. Похоже в голове. Тут в твоей голове? С тобой то же самое? Не знаю. Возможно. Прямо в голове. Что это? Я должна идти. Куда? Не знаю. Туда. Куда? Думаю, да. Ты должна идти? Да. Почему? Не знаю. Зачем? Не знаю. Туда? Думаю, да. Туда, где обрыв? Да. Это там обрыв. Я должна идти. Там очень высокий обрыв. Мне без разницы. Внизу скалы! Океан! Все равно должна идти! Ты умеешь плавать? Не знаю. Мы умеем летать? Не знаю. Не думаю я, что мы умеем летать. Я должна идти. Почему? Не знаю. Идти куда? Не знаю. Куда идем? Что ищем? Не время сейчас для вопросов. Эмма! Ну мы свалимся с обрыва, если не остановимся. Не важно. Как похожие все. Да, всем. Все идут. Все идут. Не знаю куда. Не знаю, куда. То есть мы не знаем, куда идем? Да. Мы не знаем почему. Да. Впереди обрыв. Да. Крутой обрыв. Да. Мы свалимся с обрыва, если не остановимся. Да. Тысячи. Да. Миллионы. Да. Обрыв высот. Да. Внизу острые скалы. Возможно. И мы пойдем по
И я помню тот день, когда ястреб спикировал вниз, схватил маму и утащил высоко в небо. Я помню ее глаза. Она смотрела на меня, когда ястреб схватил ее. Когти, огромные жуткие когти, страшно вылетающего мозга. Он схватил ее и утащил высоко к гнезду деревьев, чтобы разорвать мозг. Нет, не думай об этом, не думай о зле, не думай о ястребах. Думай о тоннеле. Великого грядущего Бога найдутся ответы на эти и все прочие, вызывающие боль вопросы. А пока мы будем рыть тоннели. Эти тоннели. Иногда я задаюсь вопросом, а не в мозгу ли они у великого грядущего Бога? Не создаем ли мы этот мозг роем и роем, расширяя и расширяя? Восхваливая тех самых, это его загадочное творение. Он не земля, он пустота, остающаяся после того, как земля была. Он пустота внутри тоннеля, внутри его. Нет, не думай об этом, только рой, рой, рой. Работай в одиночку и в темноте. Мои слова. Мои слова. Может, заткнешься? Может, заткнешься? Вопрос не в том, почему эта тупица повторяет все, что я говорю. Главное в другом. Почему я считаю необходимым говорить все эти глупости? Оля хочет, Крейли. Оля хочет. Замолчи. Замолчи. Почему этот шлак продолжает сыпаться из моего клюва? Меня зовут Николь. Ее зовут Николь. Тогда почему я задаю этот вопрос? Я не хочу. Я не люблю крекеры. Я бы предпочла чизбургер с картошкой фри и шоколадным молочным коктейлем. Красивая птичка! Красивая птичка. Красивая птичка! Красивая птичка. Почему я продолжаю выплевывать эти пустые фразы? Со мной что-то
Ради Бога, можешь ты хотя бы раз сказать что-нибудь, что я не говорю первым? Хотя бы раз я хочу услышать то, что не говорю сама! Не говори, что ты любишь меня. Ты меня не любишь. Ты не понимаешь, что ты говоришь. Ты фальшивый магнитофон в пене. Ты не скажешь ничего умного, даже если от этого будет зависеть твоя жизнь. Автогенез повторяет биогенез. Что? Автогенез повторяет биогенез. И что это значит? Я ненавижу отвратительный вкус томатных лесов. Где ты это взяла? Отныне время само по себе и пространство само по себе становится пустой фикцией. Только единение оставляет шанс на реальность. Кого ты слушала? А что тогда есть правда? Армия преобразованных фактов. Правда — это иллюзия. Человек находит удобно, повторяет. Ты читала энциклопедию? Физики верят в реальность мира, но атом, который несет от своей догмы, субъективная выдумка. Быть такого не может. Ты не умеешь читать. Всем патрульным машинам, нам нужен черный плакат с висконсинскими номерами. Это телепатия. Твой практически пустой мозг получает сигналы от кого-то еще. Внимание, обитатели Земли! Мы пришли сюда не для того, чтобы покорить вас. Мы хотим дать вам знания. Просто оставьте дверь на рюкзаке и проследите, чтобы собственная дверь не дала попасться, когда будете выходить. Я больше не выйду. Большой есть. Замолчи! Ой, мороз, мороз. Хватит! Сердце красавицы, он... Заткнись! Просто оставь меня в покое! Почему ты не можешь оставить меня в покое? Я тебя люблю. Зато я тебя не люблю! Хоть это заставило ее замолчать. Наконец, здесь мир и покой. Никто не несет зло. И что ты делаешь? Ты дуешься? Я тебя обидела? Бедная, маленькая Бэби. Столько месяцев сводила меня с ума, а теперь обиделась, потому что я ее не люблю. Бэби, ну не обязательно тебе все время молчать. Мы можем поговорить как-нибудь. Только не о крекерах. Навести меня как-нибудь. Алло, гараж, ты в коме или как? Бэби, скажи что-нибудь, черт побери. Бэби, я тебя люблю. Бэби, я тебя люблю, я тебя люблю. Ой, хочет меня. Я все скажу быстро, потому что кровь приливает в голове. Я не хочу.
Пойдем во мрак. Мы спим днем и живем ночью. Иногда мне кажется, что я схожу с ума. Но мы всегда можем убежать. Когда? Не знаю, когда захотим. Мы кошки. Кто нас может остановить? И куда же мы пойдем? Не знаю. Мест много. И все, что казалось таким важным, исчезнет. Более не будет иметь никакого значения. Не думаю, что я хочу исчезнуть. По крайней мере, у меня есть это. Глупо, наверное, но есть. Миска с едой, миска с водой, кошачий туалет, где есть желание им воспользоваться, кошачий мякин, иногда воробей. Но потом я думаю, кто я? Что все это значит? Хочу я лежать на спине и всю жизнь играть с ним. Вроде бы это бессмысленно. Раз что-то пошло, не верю, что по ту сторону забора что-то есть. По ту сторону забора может быть ничто. По ту сторону забора может быть даже пустота. Там другой двор. По ту сторону забора другой двор. А откуда ты знаешь? Потому что вчера я там побывала, гоняясь за белками. Но откуда ты знаешь, что он там сегодня? Закрывая глаза, откуда мы знаем, что увидим то же самое, открыв их вновь? Я знаю, но всякий раз, перебираясь через забор, Я вижу тот же двор, что и прежде. А ты уверена, что это тот же двор? Или все-таки другой? А что по другую сторону забора? другой двор. А потом... Не знаю, наверное, новые дворы до бесконечности. В свое время я жила в большом старом доме с множеством комнат. Каждый раз, когда я заходила в другую комнату, она мне казалась целым миром. Может быть, так со всеми? Жизнь — это большой дом. И ты продолжаешь переходить из комнаты в комнату, из комнаты в комнату. Не знаю, я скажу тебе, когда попаду. Ты сейчас не хочешь подняться на чердак и поохотиться за мышами. Нет, мне тошнит от мышей. Мне тошнит от этой жизни. Я хочу чего-то еще. Например, На днях я гонялась за ниткой. да, У мальчишки была длинная нитка. Я гонялась за ней. мы все это делаем. Отлично проводила время. Нитка — это хорошо. Я знала, что это всего лишь нитка. Но когда она двигалась, я не могла не гнаться за ней. Нам нравится гоняться за ниткой. Когда я смотрела на нитку, я гонялась за ней. Но зачем? Это же не мышь, не птица и даже не бабочка. Мы, видишь ли, тренируемся. Нам нравится тренироваться. Но зачем нам тренироваться? Мы и так знаем, как поймать мышь или птицу. Мы получаем от этого удовольствие. Так сказать, удовлетворяем свою потребность. Какую потребность? Потребность зачем-то гоняться. Потребность зачем-то гоняться? Даже когда это занятие абсолютно бессмысленное. Гоняться за ниткой — занятие не бессмысленное. Но что ты получаешь, когда ее ловишь? Тебе достается нитка. Именно. К чему ты ходишь? Я гонялась за ней. Концентрировалась только на ее перемещении. И правильно. Отлично проводила время, пока смотрела только на свободный конец нитки. Естественно. А потом перевела взгляд с нитки на руку. Какую руку? Руку мальчишки. Зачем? Потому что рука мальчишки приводила нитку в движение. И что? Начав наблюдать за рукой, Я забыла про нее. И погода для меня закончилась. ты понимаешь, о чем я? Нет. Послушай, посмотрев на источник движения нитки, мы видим руку, которая дергает нитку, тем самым манипулируя нами. Мэй, от твоих рассуждений у меня уже болит голова. Я не хочу, чтобы мной манипулировала чья-то рука. Я не хочу тратить жизнь, гоняясь за ниткой. Тогда гоняйся за мышами. Я не хочу гоняться и за ушами. Тогда чего ты хочешь, Мэй? Мы должны гоняться за мышами или умрем, и мыши к нам не подберутся.
гоняешься, либо нет. Не хочешь гоняться? Отлично. Не гоняйся. Не хочешь есть еду, которую положили в миску? Отлично. Не ешь. И не вини руку в том, что ты продолжаешь за ней гоняться. Я просто думаю, что должно быть не только это. Рука, которая движет нитку, мальчишка, который движет руку, мать, которая движет мальчишку, и ее мать, которая движет ее саму, и так далее, и так далее. Зачем все это? Для чего? Мэй, тебе нравится гоняться за ниткой? Да. Вот и гоняйся за этой чертовой ниткой. Очередь движется? Думаю, нет. Что они здесь делают? Не знаю. Что мы здесь делаем? Понятия не имею. Когда опять? Не знаю, Бесси, я ничего не знаю. Почему нас привезли сюда? Откуда же мне знать? Я корова. Разве я могу знать, кто что делает и зачем? В любом случае, я уверена, что все будет хорошо. Что будет хорошо? То, что впереди, Откуда такая уверенность? Раньше все было хорошо. она права. Нас кормили, о нас заботились. Нас кормили. Я и говорю, нас кормили. Это правда. Тебе нужно научиться терпению. Раньше с нами такого не делали. Не заводили в кузов, не везли в другое место. Я и не знала, что есть другое место. Где Коля? Где хлеб? Это хлеб. Не выглядит он хлебом. Зато пахнет, как хлеб. Не совсем. Тебе кажется, что он пахнет не как хлеб? Он пахнет как что-то еще. Для меня он пахнет как хлеб. Здесь происходит что-то такое. Это ты о чем? Посмотри на этих незнакомых коров! Нас тут сотни! Мне нравится. Найдем новых подруг. Не очень-то они и дружелюбные. По-моему, встревожены. Особенно те, которые стоят в начале очереди. Знаешь, Бесси, ты давно уже поняла, что тревога для коровы – главное несчастье. Поэтому тебе просто нужно успокоиться, радоваться тому, что у тебя есть. Ну что у меня? Есть. У тебя есть поля, у тебя есть хлеб. Но где они? Я уверена, они где-то здесь. Послушай меня, Лариса. Нас отвезли в другое место. Мы не знаем, где это. Мы не знаем, вернемся ли домой. Я не знаю, где мы. Я не знаю, почему. Именно поэтому тебе нужно успокоиться, положиться на провидение и верить, что все будет хорошо. А если хорошо не будет? Это ты о чем? Если что-то ужасное ждет нас в следующем месте? Например, Я не знаю. что же, по-твоему, может нас там ждать? Я не знаю, что с нами собираются сделать, но думаю, здесь что-то не так. Все здесь хорошо. Просто у меня предчувствие. Ты даешь волю эмоциям, расстраиваешь Офелию. Это страх. Здесь пахнет страхом. Здесь пахнет коровами. Здесь пахнет коровами и страхом. Что-то происходит. Что-то здесь происходит. Что-то ужасное.
И все?